Привет! За деньги не купишь, и сегодняшняя тема «Как вылечить кашель за один день». В народной медицине лечебные свойства лука используются во многих рецептах. Лук от всех недуг, особенно эффективен при лечении кашля. Измельченную головку репчатого лука смешайте с 2 ложками сахара и 100 мл воды. Варите на слабом огне в течение 30 минут. Когда смесь остынет, добавьте 2 столовые ложки меда. Принимать по столовой ложке 5-6 раз в день. При кашле полезен и жареный лук. Его обжаривают на сливочном масле и смешивают с ложкой меда. Избавиться от кашля народными средствами можно и с помощью чеснока. Измельчите 3-4 зубчика чеснока, смешайте их со столовой ложкой меда и съешьте эту смесь в течение дня. Несколько капель чесночного сока разведите в столовой ложке теплого молока и выпейте перед сном. Спокойный сон вам гарантирован. При лечении простудных заболеваний традиционно используется мед. Его добавляют в травяные настои, смешивают с молоком, из него готовят лечебные кашицы. Самое простое и доступное средство от кашля – пить теплое молоко с медом несколько раз в день. Хорошие результаты дает смесь меда 100 грамм с соком одного лимона или соком хрена. В народных рецептах мед смешивают с тертой черной редькой, но можно приготовить редьку с медом иначе. Редьку хорошенько моют, затем с нее срезают верхнюю часть, в середине делают углубление, в которое заливают 2 столовые ложки меда, дают настояться 3-4 часа, после чего принимают по столовой ложке перед едой и перед сном. Это средство рекомендуется и детям, и взрослым. На этом все, будьте здоровы, до новых встреч!